Салют, друзья! Герой сегодняшней программы Сергей Никифоров. В 20 лет, будучи студентом, он работал пекарем в ночную смену, зарабатывая $50 в месяц. Я свои 20 лет встретил возле печи ночью и себе дал тогда слово, что вот так никогда больше день рождения праздновать не буду. В 35 лет он уже владел компанией, которая одна из лидеров на рынке бизнес-авиации – Challenge Aero. Потому что всегда те, кто читает книги, будут управлять теми, кто смотрит телевизор. С оборотом $15 миллионов и штатом 200 сотрудников. Просто так подарил человеку, да, миллион де-факто. Как у него это получилось, мы сегодня с вами вместе узнаем. Когда хочу и с кем хочу. Поэтому лучше маленький, но свой. Начинаем. Знакомьтесь, Сергей Никифоров, экс-глава Киевского аэропорта Жуляны и владелец компании Challenge Aero Ukraine. Она начиналась всего с одного самолета во флоте. Клиентами его компании были самые богатые люди Украины и ближнего зарубежья. Оборот его бизнеса достигал $15 миллионов. Он лично знает 2/3 богатейших украинцев по версии Forbes. При этом Сергей уверен, деньги в жизни не главное, и нельзя работать только ради прибыли. У него другие ценности. Что для Сергея самое важное и как он к этому пришел, бизнесмен расскажет в этом выпуске. В 20 лет работал пекарем в ночную смену. Я заканчивал КМУГа, Киевский международный университет гражданской авиации, а сейчас он называется НАУ. Да. Вот. И в группе у меня было в основном все ребята с России, и они с рублей им пересылали родители, они меняли на наши купоны, и они были просто богачи. А я был, просто не хватало на жизнь объективно, я не мог брать у родителей, поэтому, учась на дневном стационаре, я вынужденно пошел работать ночью пекарем. Там работают только женщины, мужики не выдерживают. Они работали не в адских условиях за копейки, потому что если ты 5 лет отработал на этой теме, тебе дают прописку. Но раньше на работу никуда нельзя было устроиться, если у тебя нет прописки. И я свои 20 лет встретил возле печи ночью и себе дал тогда слово, что вот так никогда больше день рождения праздновать не буду. Как ты попал в авиацию? Авиация всегда, наверное, любого мальчика будоражит. Он тогда был такой справочник для поступающих в вузы. Нашел Харьковский авиационный и вот Киевский институт инженерно-гражданской авиации. Я написал письма туда и туда. Уважаемый ХАИ, хочу стать студентом. Они ответили? ХАИ не ответил, чем потерял студента потенциального, а КИИГа ответили, прислали такой красивый буклет 786 и в форме синие они все. В общем, я влюбился, сразу потом приехал, в общем-то, и решил поступать. Никто не верил, что без денег вообще в Киев можно поступить. Когда пришли и спросили, а как ты поступил? Я рассказал, да просто достаточно. И поэтому с моего райцентра на следующий год в Киев поехали чуть ли не все, и все провалились, и это еще больше все сказали, точно давал деньги, потому что говорил просто, а никто не поступил. Но да, мне просто, потому что я на тот момент был победитель там всех районных олимпиад по математике, по физике, по информатике, поэтому мне действительно, у меня были эти знания. Первая работа в авиации, то есть я закончил вуз. Был человек, который тогда только организовался, и понятия бизнес-авиация, в общем-то, не было вообще. Была маленькая частная компания, скорее аэротакси. То есть, когда на заказ, тогда это были Л-410, маленькие винтовые самолеты, можно было заказать самолет и куда-то там в Запорожье полететь. Это все было очень дико. И меня пригласили туда работать там диспетчером. На самом деле там человек брал всех, кого угодно, молодых. У него была схема пользовать людей, потом их выбрасывать и не платить. Но с тобой так не получилось? Да, со мной не получилось. Я приходил, у него одалживал $100 до зарплаты. В итоге получилось, я единственный, кого он не кинул, потому что когда мы расстались, я ему был должен в долг, а он мне был должен зарплату, поэтому мы квиты, в общем-то, расстались. Что было дальше? Дальше еще один человек
человек. И он пригласил меня в другую компанию на должность рядового там диспетчера. Я за 5 лет вырос до коммерческого директора авиакомпании. Ну, я начал интересоваться иномарками самолетами. То есть до этого работали только на Як-40. Когда заказывали иностранный самолет, ваша компания говорила, что не Мы может. такое не делаем, звоните вот туда. И давали тогда- телефон конкурентов. Я тогда говорю, подождите, а давай сами сделаем. Нет, мы это не будем. Я говорю, ну тогда я сам займусь. Что И ты я в начал неком делать? смысле такое, назовем так, ЧП, купил справочник, нашел, где есть такие самолеты. Все олигархи знали только слово «Фалькон», потому что был «Фалькон». только, да. Никто не знал там слова «Челленджер» или «Гольфстрим», таких не существовало. Вот как был «Мерседес» и все. Один человек достаточно известный, ему надо было лететь, и не было вариантов либо Як-40, либо вот этот «Челленджер». И он говорит, ну давай попробуем вот эту твою «Челленджер» фигню. А самолет реально в 2 раза больше, круче и интереснее, чем «Фалькон». Вот. А что это за самолет? А его помощник так не знаю, говорит, да это самолет президента Даймлер. Мы реально в Даймлер взяли самолет, у него такими на входе, такими на вот этом дереве, золотыми буквами Даймлер. И он просто обалдел и сказал, с этого момента только этот самолет. Так пошли заказы, потом начались определенные моменты, когда там на одном рейсе даже 10 тысяч получалось. 29 лет, с 2-летним ребенком на руках, рискнул и ушел, и открыл компанию. Я вот этими подгонками, челленджерами убил местного, у нас было когда-то представительство западной компании «Аэролизинг», и они убрали отсюда самолеты все, их не было, все летало с подгонкой. Поэтому что такое с подгонкой? У тебя Я понимаю, в 2 это- раза дороже каждый рейс. И когда мы поставили здесь борт, Вы сократили стоимость рейса. мы сократили поэтому стоимость у вас рейса, цена оно была выгоднее. выстрелило. Компанию назвал Челленджер. Да, получилось очень символично, что уже на существующем рынке я бросил вызов, создавал компанию и так далее. Жуляны тогда были, в общем-то, в таком занедбанном стане. Я же, естественно, общался с многими богатыми людьми, и они спрашивали, что можно с ним сделать. Я им сказал свое видение, вот, спросили, сколько денег нужно. Я говорю, мне нужно 30 миллионов долларов. Я старался просто за то время, которое мне отведено, а я не знал, сколько это, поэтому была колоссальная работоспособность, сделать столько, чтобы этот процесс стал необратимым, чтобы никто Жуляны уже даже и не думал закрывать, выносить, чтобы сохранить эту жемчужину в черте города. Потому что когда говорят, что там над городом самолеты, это все бред. Если мы посмотрим там такие даже большие города, как Лос-Анджелес, там в черте города несколько аэропортов, это не мешает абсолютно жить, существовать. Пилот самолета, пилот вертолета. С чего это все началось? Как ты стал пилотом самолета? В детстве была мечта летать именно. И опять же в Советском Союзе, если ты до 21 года не вступил или в военное, или в гражданское летное училище, ты никогда большими буквами не будешь пилотом. И я стал инженером, закончил авиационный вуз, должен был крутить гайки на Ту-154, но в принципе не было работы, пошел в бизнес, мечта летать все равно была. И потом где-то в 35 лет попался один рассказ одного человека, которому было 40+, и как он научился летать. Это меня настолько заразило, да, что вот человек вообще не связан с авиацией, у меня там авиакомпания, там летчики, все дела, а я не летаю. Начал этим всем интересоваться и увидел, что изменилось законодательство. Если ты даже в зрелом возрасте прошел весь курс и сдал все необходимые дисциплины, подтвердил свои навыки, что ты можешь управлять, то почему тебе не дать лицензию? Какая разница, учился ты в училище или на курсах каких-то? Но пилоты, те, которые частные, они любят небо все. Иначе зачем такие деньги тратить на то, что ты не любишь? Еще один человек, тоже бизнесмен, у него большой бизнес, а он до этого работал в Афганистане, летал на всех типах вертолетов, сейчас тоже на самолете летает. Вот раньше летал на таких серьезных аппаратах, а сейчас на таких, ну, грубо говоря, маленьких, да? То есть тебе нет вот там какой-то ностальжи, что типа не круто, вот я не летаю там на Ми-8. А он говорит, понимаешь, я когда был в армии, говорит, мне всегда говорили, куда лететь, когда лететь и с кем лететь. А сейчас я лечу куда хочу,
когда хочу с кем и с кем хочу. И вот эта свобода, это настолько важно, поэтому лучше маленький, но свой. Ты стал частым пилотом вертолета. Да, потом меня накрыло, я летаю на самолете. То для того, чтобы продавать вертолет, оно же будет кайфовее, что ты там сам сел, пролетел с человеком, говоришь, видишь, я освоил, и ты можешь. Это лучше продается, чем ходить с буклетами и брошюрами. Зачем ты построил вертодром, хелипорт в чертах города? Это уже я, как говорят, пошел по наклонной, да, то есть, как я шучу, все люди как люди, да, когда надо такси, поднял руку, сел, поехал. Мне надо таксопарк покупать сразу. Вот, это шутка. Если серьезно, я, будучи в аэропорту, я понял, насколько в аэропорту это неудобно. Потому что например, отсюда в Черкассы лететь 40 минут, а бывало 30 минут ты только у тебя уходит на то, чтобы от машины до момента взлета. А ты бы мог уже быть под Черкасами. Получается, вертолет улетать из аэропорта полностью перечеркивает все удобства его использования. И поэтому я решил, что должна быть отдельная какая-то точка где-то в центре города, куда можно будет прилетать из регионов и не ехать в аэропорт. Дополнительно это добавило, что это конфиденциальность. Сколько стоило, Сергей, построить хелипорт свой? Порядка $1 миллиона. Вложено в ангары, там, в оборудование. Вот. Это вертолет Сергея. Легкий пятиместный Робинсон 66. Он весит всего полтонны. Стоит такая машина больше $800 тысяч. Он может подниматься на высоту больше 4 километров и лететь со скоростью до 260 километров в час. Какие зоны развития бизнес-авиации ты видишь сейчас в Украине? Ну, бизнес-авиация это все-таки лакшери стайл, и у нас он немножко не соответствовал скажем так, доходам, бюджету и тому подобное. Поэтому у нас просто были самолеты у тех, у кого их быть не должно. У прокуроров, у налоговиков, у таможенников. И я понимал, что это закончится, что это все станет прозрачным. И я решил применять вертолеты в сельском хозяйстве. На него вешается подвесное оборудование, да, то есть вешается бак под животик, под пузо. И штанги эти самые распылительные. И у него размах штанг около 18 метров. И он просто летает, как этот самый... Вот как мы пылесосом над ковриком ходим туда-сюда. Вот тот же самый, только вертолет ходит туда-сюда и опрыскивает. И получается, он эффективнее по скорости, чем наземное оборудование. Он по качеству очень хорош, потому что ветер, то есть получается, если боковой ветер для наземного это серьезно сдувает, они больше, чем 5 метров в секунду ветер, они прекращают работу. Мы можем работать, потому что от винта вихрь, он прибивает это все к земле, поэтому ветер не так страшный, потому что то, что он делает, гораздо сильнее. Там. Сколько стоит обучиться, теория плюс практика на вертолете? Теория, в принципе, не очень дорогая, то есть если в группе это $500 вся теория. Да? Практика, потому что сам вертолет, аренда в час $800, и минимальная программа, это на Робинсоне 44, минимальная программа 45 часов. То есть, например, вот это упражнение весеннее, люди зависают между 5 и 12 часом, как правило, тренировок. Если ты не завис за 18 часов, то мы так шутим, говорим, надо подумать, может, этот вертолет это не твое. И когда люди приходят, я слишком искренний, честный человек, и у меня, опять же, ситуация не впарить, а я работаю в длинную. Я говорю, окей, давай чуть-чуть посмотрим дальше горизонт. Получил ты лицензию, что ты будешь дальше делать? Засадил 30 тысяч. И потом что? Говорю, если ты полгода не полетаешь, навыки очень быстро уходят. Ты ее прибьешь потом на стеночку, и просто это будет как памятник 30 тысячам. И он, ага, то есть надо думать о... Я говорю, да. То есть поэтому ты подумай, куда ты что будешь, где ты будешь брать, где ты будешь эти навыки использовать. Не все деньгами. Если бы я чисто о деньгах думал, вот, а я думаю об отношениях. Отношения важнее денег. Конечно, ценности, да. И он даже кому-то другому потом, если будет рекомендовать, скажет, вот эти ребята тебя точно не наколят. Вот этот один, который не научился, потом, возможно, мне 3 приведет, которые будут учиться. Могу смело сказать, что ты пример человека, который сделал себя сам, начиная с ночных смен на заводе, заканчивая владельцем компании по бизнес-авиации. Есть те парни, которые только начинают этот путь. Что бы ты им посоветовал? Ну, первое – это читать книги. Потому что всегда те, кто читает книги, будут управлять теми, кто смотрит телевизор. Второе – это не бояться делать какие-то вещи, потому что не боги горшки обжигают.
Вот. И третье, именно заниматься любимым делом. Это очень важно. Там с многими богатыми людьми, ну, в силу специфики бизнеса общался, и мне понравилось, он тогда встречает, говорит, я тебе так завидую, это человек, который может нанять челленджер, полететь в Китай, платит просто за рейс $200 000. И он мне завидует. Я говорю, чего? Он говорит, я бы с таким удовольствием, говорит, на резиновую лодку комаров покормил на Шацких озерах. Я, говорит, себе не могу позволить. И вот тогда я понял, я их начал называть, вот этих сильно богатых людей, раб-лампы. Потому что он не может. И вот тогда я вывел, что мне нужна определенная цифра для того уровня жизни, который у меня есть. И я не хочу больше. Тебе не нужно какие-то заоблачные деньги и так далее. И вот когда вот эта определенная цифра есть, ты тогда вообще в удовольствии живешь и занимаешься тем, что хочешь. И ты можешь позволить там определенно каким-то людям сказать «нет», именно потому что, например, ты не разделяешь их ценности. Когда у вас будет мысль о том, что в нашей стране без денег, связи или богатых родителей ничего не сделаешь, вспоминайте историю Сергея, который с простой семьи Западной Украины сейчас стал одним из ведущих лидеров бизнес-авиации в Украине. Ставьте лайк, пишите комментарии и до встречи через неделю.